Приветствую всех на канале Магия Песка. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас, мои дорогие, уважаемые зрители, я сделаю отсыпочку на песке на такую тему. О чем говорят вам ангелы? Прямо сегодня, прямо сейчас, когда вы открыли это видео. У видео нет срока давности, срока годности. Когда бы вы его не открыли, здесь будет важная информация для вас. Итак, мои хорошие, пожалуйста, настройтесь, загадайте на себя, и мы сейчас все посмотрим. Я обращаюсь к высшим силам. Высшие силы, дайте мне возможность ответить на все вопросы, послать самую важную и нужную информацию. Пусть то, что вы ищете, либо пусть то, о чем хотят сказать ангелы, прямо сейчас вам, мои дорогие, откроется. Ох, какая у меня здесь пара красивая, боже, такие нарядные, красивые, счастливые, еще и в коронах. Что мужчина в короне, что женщина в короне. У мужчины прям такая необычная корона, больше, чем у женщины. Но это не столь важно. Это пара, это процесс венчания, это счастливые люди, люди, которые вместе, люди, которые счастливы. Мои хорошие, если вы сегодня думали, либо переживали о том, что не ладится ваша личная жизнь, что нет того мужчины, либо нет той женщины, с кем бы вы счастье обрели, вам ангелы говорят о том, что все будет, что ваша судьба, она счастливая, и вам по судьбе быть в паре, в любви, в счастье, да, найти своего идеального партнера, либо партнершу. Если вы переживаете, мучаетесь из-за того, что у вас с любимым человеком расстроились отношения, есть проблемы, вы поссорились, либо есть какие-то преграды к тому, чтобы вы были вместе, ангелы говорят, что все будет хорошо. Вы будете вместе, вы идеальная пара, вы друг для друга созданы. Но опять же, по коронам, сразу говорю, это венчание, это заключение брака, и это родство не только сердец, но и душ. Вот что вы для себя знали. Кто зашел на эту отсыпку, есть у вас отношения, нет у вас отношений, вы будете счастливы в любви, в личной жизни. Это вы должны знать. Дальше, мои хорошие. Вот кому-то ангелы говорят, тут даже не просто говорят, а кричат о каких-то ненадежных друзьях. Здесь какая-то тройка фальшивая, не настоящая. Знаете, вот как надувная, как муляж. Да? Это не цифра, это не люди, это муляж. Друзья не настоящие. То есть не доверяй, не полагайся, не рассчитывай на этих людей. Сегодня они тебе говорят одно, а буквально там через час, либо завтра они полностью поменяют свою точку зрения и вообще будут прикидываться, я не знаю, там кирпичами и говорить, что ничего не знаю, ничего не обещал, ничего не предлагал, ничего делать не буду. Есть не настоящие друзья, либо не стоит доверять. Сейчас вам не стоит доверять тем, кто вас окружает. Да? Рассчитывай на себя, тогда проблем не будет. Либо проблем будет гораздо меньше. Да? Сама ты справишься, либо сам ты справишься. А если на кого-то будешь полагаться, тут, во-первых, подведут, во-вторых, расстроят, и в-третьих, еще и потом придется вот это все нагонять. Да? Тройка не настоящая. Дальше. Вот здесь информация о мечтах и желаниях. Буквально здесь звезда настолько большая, настолько мощная, что прям может даже придавить. Кого-то предупреждают о том, что скоро мечта исполнится, либо очень ярко исполнится ваше желание. Намного ярче, чем вы себе представляете, намного ярче, чем вы об этом мечтаете. Это хороший знак. С правой стороны такие звезды, поверьте, просто так с неба не падают.
Вы заслужили, вы заработали эту мечту, это исполнение. И здесь можно смело сказать, что это вот прям вам подарок с небес. Подарок за вашу доброту, либо какие-то хорошие поступки. Возможно, это же компенсация, да, за какие-то неудобства, либо проблемы, испытания, которые вы пережили. Огромнейшая звезда прям, падает, причем мощно падает, красиво падает. Вот, мечта исполнится, у кого-то желание исполнится. Дальше. Вот здесь у меня 2 человечка, один за другим. У вас какая-то неправильная расстановка в паре. Возможно, вы друзья, возможно, вы семья, возможно, вы компаньоны, да, может быть, у вас там деловой союз, вы напарники. У вас неправильная расстановка. Ангелы говорят, что один из вас должен придумывать, как руководить, да, а второй должен воплощать, исполнять. Вот тогда у вас прям все будет удачно. Я не могу сказать, кто из вас кто и кто чем должен заниматься, но именно такая должна быть расстановка. Один отвечает за идеи, за стратегию, за планирование, а второй за выполнение, исполнение. И только в таком тандеме у вас все будет хорошо, все поменяется радикально, все получится, никаких проблем не будет, идеальные отношения, и очень резко будете добиваться того, чего хотите. Еще раз говорю, семейная пара, дружеский союз, партнерский союз. Также возможно, как близкая связь, родство, да, 2 человека. Вы просто как-то неправильно, вы друг на друга полагаетесь, либо друг от друга ждете. И поэтому в одной точке стоите, да, никакого развития, движения у вас нет. И тут же вы начинаете друг друга обвинять, а я думала, и а воз ныне там, да. Вам либо распределить роли, вот, я отвечаю за то, что я планирую, а я отвечаю за то, что я исполняю, да. Вот просто посмотрите, кто из вас к чему больше тяготеет, да, у кого что лучше получается. И давайте по-другому. Живите, действуйте, тогда у вас все получится. Вам не нужно прощаться, вам не нужно расставаться, просто нужно роли распределить. И это будет правильно. Так, и еще мне показывают какую-то женщину, которая очень громко и противно смеется. Знаете, такой смех противный, отвратительный. Смеется, скорее всего, она над вами. И вот какие-то действия, знаки вам показывают, жесты не очень приличные. Ангелы говорят, да, вот эту пословицу, пришла пословица на ум, что смеется тот, кто смеется последним. Вы не обращайте внимания, вот этот ее гадкий смех, он в скором времени превратится в стоны, в вой, да, в слезы, в ор. Ничего, недолго ей осталось смеяться. Она еще пожалеет о том, что она делала. И вообще то, что она делает, это нельзя, это грех, это плохо, за ней наблюдают. У нее там буквально на 2 бусинки осталось. Да? И еще каких-то 2 действия, 2 слова, 2 мысли, 2 поступка. И будет она рыдать горькими слезами. Горькими, понимаете? Да смеется. Вы на нее внимания не обращайте. И знайте, что зло наказуемо. Это добро вечно, а зло оно конечно. Недолго ей осталось, очень недолго. И то, что ее ждет, это, во-первых, необратимо. Потому что она сама себе это все заработала. А во-вторых, есть такое выражение, да, врагу не пожелаешь. Вот приблизительно в таком русле ее и ждут события. Недолго ей смеяться осталось, недолго. Кем бы эта женщина вам ни приходилась, недолго, очень даже и недолго. У кого-то быстрее, чем вы подумали, случится. Не обращайте внимания, не реагируйте. События очень резко поменяются. Вот здесь показано, что вы хотите что-то то ли отдать, то ли продать.
то ли даже выкинуть какую-то вещь, какой-то предмет. Не делайте этого. Не делайте. Либо не в те руки попадет, да, может, человек специально у вас выманивает и говорит: ну ты же не пользуешься, давай я у тебя куплю. Да, либо подари мне, ты же не пользуешься. Не делайте, не делайте, повремените. Не продавайте, не отдавайте и не выкидывайте. Я не могу вам объяснить, почему. Делать это прямо сейчас нельзя. Просто нельзя. Дальше про зависть говорят. Тут сильнейшая зависть идет от тех, кто рядом. Ну, тех, кто рядом, это могут быть и соседи, и коллеги, и даже родственники. Те, кто рядом, вот они вам очень сильно завидуют. Там такая зависть вперемешку со злобой, какой-то адский котел мне показывают. Знаете, вы ни в чем не виноваты. Вы никого на зависть не провоцировали. То, что вы сильный человек, то, что вы идете к своим целям, то, что вы себя не щадите, то, что вы работаете за троих, им не видно, им не докажешь. Здесь просто такое качество людей, низкое качество. Да? Люди ни на что не способны, неталантливые, ленивые, все привыкли вот брать. Да? Я не люблю работать, но мне давайте, я все возьму. Вот поэтому и зависть идет. А злость, ну потому что вы лучшая из них, либо лучшие из них. Кому-то приятно осознавать себя худшим, вот и злятся на вас. Вы для них, ну, можно сравнить как пятно на глазу, да? Куда ни посмотри, везде это пятно будет видно. Не пытайтесь с этими людьми как-то по-хорошему общаться, либо что-то им объяснять. Это может провоцировать только еще большую злость. Вы для них раздражитель. Вот, как-то так показано. Защищайте себя от этой зависти. Причем здесь все методы, все способы хороши. Не пренебрегайте, не игнорируйте. Это очень важно. Важно именно сейчас. Да. Возможно, да, вот эта зависть, эта злоба этих людей изнутри выжжет. Но пока это не случилось, да, пока они там не перебесились, себя надо защищать. И это очень важно. Кстати, и сны могут сниться, не очень хорошие, не очень такие добрые. Это предупреждение о зависти. Вот, защищайте себя и никому ничего не доказывайте. Это гиблое занятие, все равно вы не докажете, а еще больше людей против себя настроите. Хотя вы никого не настраиваете, да, это просто завистливые люди, злобные завистливые люди. Хуже жить, чтобы им было легче на вас смотреть, но это прям совсем не вариант. Но с другой стороны, почему ваше качество жизни, ваш уровень жизни должен страдать? Нет, просто защищайте себя, не обращайте внимания, никому ничего не доказывайте. Так, дальше. Показывают мне про какого-то посланника информацию. Человек-посланник. Это может быть и мужчина, и женщина. Человек придет к вам ровно в тот момент, когда вы в нем либо в ней будете нуждаться. Ну, буквально, как это отыграется, да? У вас есть какая-то проблема, либо какой-то вопрос, тут просто из ниоткуда подходит человек и говорит: а я знаю, что тебе надо, либо я могу помочь, да? Это будет посланник, либо посланница. Взаимодействуйте с этим человеком, да, ведь небеса очень сильно старались, чтобы этого человека найти и чтобы к вам подвести. Ну, буквально нужный человечек найдется сам. Если вы сейчас сидите, голову ломаете, Господи, что делать, да, проблемы, там еще что-то, задачи, посланник придет и вам поможет. Вот мне идет, что как из ниоткуда появится человек. Ну, буквально сам к вам придет, либо сам на вас выйдет. Может быть, вы уже кому могли обратились, да, дали свой запрос, попросили о помощи, но все молчат, отмалчиваются, либо так руки разводят, говорят: ну, мы не знаем. Мы бы с радостью, но не знаем. Поверьте, нужный человек появится и вам поможет.
Так, кого одолели враги либо недоброжелатели? И вы прям в таком бедственном положении, вы страдаете из-за этого. Ангелы говорят о том, что вы сильнее, чем вы думаете. Также ангелы говорят, что вы такой человек, вот вас обижать нельзя. И в-третьих, ангелы говорят, что вы со всеми этими людьми вы справитесь. И те, кто сейчас вас обижают, они вас уважать будут. Вот как-то у вас все поменяется, как перевернется. Знаете, вот как в один момент все переворачивается, вверх тормашками становится. А может быть сейчас все вверх тормашками, будет встряска и все станет на свои места. Почему-то вы в себя не верите. Либо на вас кто-то так сильно влиял, вам внушали, что вот ты никто, ты ничего не можешь, ни на что не способен, да, вот какие-то такие вещи ужасные вам внушали. Это все неправда. Вы сильнее, чем думаете про себя, вы сильнее, чем ваши враги. И те, кто вас сейчас обижают, в будущем, вот я вижу, что вас очень будут уважать, почитать и относиться к вам даже с каким-то благоговением, понимаете, там, расшаркиваться, кланяться, прислуживать, да, вот как-то так мне идет. Ну, когда это будущее настанет, я не могу сказать, но раз событие вышло, значит скоро. Просто вы в себя, наверное, должны поверить, либо вы должны вот шашкой махнуть, намерения свои показать, что типа я буду драться, да, я буду защищать себя. И эти враги там, наверное, ошалеют, испугаются. Они ведь думают, что вы легкая добыча, что вы там мальчик для битья, либо стрелочник. Просто, возможно, нужно себя проявить. Но опять же, то, что ваше, от вас не уйдет. Если это предсказание адресовано вам, то то, что я вижу, оно случится. Да? Те, кто вас обижают, будут вас уважать. Именно так идет. Еще про мужчину показывают. Мужчина в дорогу собирается. Мужчина, кстати, на лошадке. Либо на транспорте, либо по работе он будет уезжать. Женщина мужчину не хочет отпускать, либо очень сильно переживает. Знаете, девушки, я так скажу, мужчине это по судьбе. Мужчина должен поехать, либо он должен эту работу выполнить. Это его судьба, это часть его кармы, это часть его предназначения. Могут быть разные у вас предчувствия, опасения, опять же, зачем любимого человека отпускать. Но с другой стороны, вы не можете ему помешать. Все равно это случится, все равно этого не избежать. Вот мне идет, что он едет на лошадке, едет, и у него ангел за спиной. Видите, вот она лошадка, вот он сидит, и вот он ангел за спиной. Возможно, этот ангел – это ваша любовь. Возможно, и не только ваша любовь, но и его личный ангел-хранитель. Отпускайте, не нервничайте. Пусть едет. Раньше уедет, раньше приедет. Тут ничего не поделаешь, да, это судьба такая. Судьбу не отменишь. Так, еще какое-то событие показывают. Событие, которое задержится, либо с опозданием придет. Не сейчас, но через двойку, через 2 периода. 2 периода – это 2 часа, 2 дня, 2 недели, 2 месяца и даже, возможно, 2 года. Что есть, то есть, то я вам и говорю. Через двойку задержится, через двойку придет, через 2 периода. Но опять же, неспроста тут эта черепаха появилась, эту двойку на себе привезла. Возможно, есть что-то скрыто, о чем вы сейчас не знаете. Возможно, условия еще не те, да. Высшим виднее, да, ангелам виднее. Вам всего лишь передают информацию. Будет, оно произойдет, но с опозданием. Через двойку, через 2 периода. Черепаха на себе двойку принесла. И так надо, потому что события с правой стороны. Сказать, что кто-то конкретный виноват, я не могу.
Здесь как рука судьбы, как воля высших сил. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.